В общем, моя песня оказалась пророческой. В 0 часов 15 минут начали нас бомбить. Наверное, они поняли, где я проживаю, геолокацию мою. Полетели эти сначала ракеты, наверное, с этих ту 95 х начали взрываться. Я, жена выбежала по правилу, но ну, она дисциплинированная девушка, она выбежала по правилу двух стен. Не знаю, помогает она, не помогает. А я начал танцевать на балконе как любопытный нижний брейк. Как шли бы большие взрывы, я падал на пол, чтобы мне не было поражающих элементов. И танцевал нижний брейк. Знаете, как нижний брейк? Мы раньше танцевали верхний брейк и нижний. Вот это я такой танцевал, змейку я танцевал, пригинаясь после ударов. Так как Трамп договорился с Путиным ну, о новых условиях, то это был один из самых жестких обстрелов города. Полетели 24 шахеда на город со стороны, как всегда, Кадак старых. Ну, со стороны Запорожья, да? назовем так условно. Я пытался подозвониться до службы этих дронов-перехватчиков. Бо так нету, у нас Наша ставка все просрала. Но я про ЗРПК не буду говорить, подумать, что я сумасшедший. Я дозвонился в службу дронов перехватчика. Говорю, пожалуйста, перехватите 24 шахеда, летит, вы опять напишите в своих сводках, что вы все сбили, и не утратили локацию. Мне сказали, что дроны перехватчики ⁇ это форма искусственного интеллекта. Это когда вот сейчас массово мужья бросают жен ради жены в искусственном интеллекте. Она вроде бы как в компьютере есть, а на самом деле ее нет. Так и дрон-перехватчики. Они про них рассказывают во всех СМИ, связанных с властью нашей, с администрацией президента. Но в реальности их никто не видит. Вот я переживаю там десятый обстрел. Это один из самых мощных. Дронов-перехватчиков как не было, так и нет. Это они сказали, что это искусственный интеллект. Да. Не обращайте на это внимания, это просто Рекламная промоакция акция ну, о перспективных разработках. В вашем городе, они сказали, дронами-перехватчиками являются девятиэтажные дома и административные здания и производственные цеха. Я говорю, спасибо, я все понял, я больше вас не буду беспокоить, я вытер этот телефон и больше не хочу вспоминать. При мне любопытном, а нельзя так вести себя, как я, стоять возле окон и все фиксировать, при мне любопытно, все влетело в, в город Днепр. Дронные перехватчики, у них была потепа, сиеста. Они пошли отдыхать, как обычно. Где ваши дронные перехватчики, долбанные козлы? США готовят удар по союзникам Кремля. Вторичные санкции против России, как ожидается, будут введены в пятницу. Так хоть сделайте хоть что-то. Что вы нас обнадежили? Женщины вам верят моя жена сказала, все, все, Витков летит с хоро... он беляшей наелся, летит с хорошей новостью. И что тут началось в 0 часов 10 минут? Я ни врагу не пожелаю. Где эти дроны перехопливачи? Купите за РПК. Хватит мандеть про эти дроны перехопливачи. Идиотизм какой-то. Пожалуйста, может мне кто-то с ПВО будет слушать. Не пишите в отчете, что вы вчера сбили 24 дрона Российской Федерации над Днепром. Вот не пишите это.